Всем доброе утро. Сегодня 15 марта. Приехали в КАСКАСУ. Пойдем туда. Давай. Он ровный. Чё? Кроссовки класс. А? Куртка не так тепло будет. Новые палки. А? Новые палки классные. Они легче моих у тебя. А? Легче моих. Да. Это ж карбон. У меня те алюминиевые были легче твоих. Уже грязь.
Thank